Это скажем, место, где находится архив знаний. Точнее, это же не знаний, а, правильно сказать, будет информация о том, где найти знания. И это ее смысл, ее основное основное ее предназначение. И какой бы я хотел ее видеть, это чтобы она была не мертвой, а чтобы она имела связь с живыми учителями. Это когда я могу прийти в библиотеку и узнать что-то о чем-то, что вот есть такая-то наука, есть такая-то вещь, да? там есть искусство такое. И я могу узнать о том, что есть живой человек в моем городе, который может меня этому научить. И тогда библиотека приобретет просто колоссальность. Я думаю, что это должно быть в первую очередь не сбор книг, потому что книги сейчас эволюционировали, то есть как таковые, я думаю, любую информацию можно найти в интернете, это как огромная библиотека, это как тысячи библиотек. А, вот. И, собственно, книги сами по себе ценностей представляют уже мало. То есть понятно, что это бумага, это приятнее, это все, но как получение, как источник получения знаний, а, библиотека сейчас немного ценность утратила. Вот как правильно сказали, что важнее иметь какой-то живой навигатор по этому знанию. Поэтому библиотека это в первую очередь библиотека, который, к которому можно прийти и который будет достаточно осведомлен в текущем положении дел. Это раз, а во-вторых, это какое-то комфортное пространство, в котором бы хотелось находиться и которое бы располагало к получению знаний и получению информации. То есть это ну, что-то, вот, как, например, здесь вот, какой-нибудь водички можно было поставить, например, для того, чтобы если кто-то хочет попить. Можно было какие-то комфортные стульчики поставить, можно было сделать какой-нибудь Wi-Fi, я не знаю, может быть он здесь есть, конечно, но а, тем не менее. То есть это должна быть среда, в которую хотелось бы прийти и которая располагала к получению знаний, информации, и в которой бы максимально к этому помогала. Школьный прием, то есть место, куда пришел, взял книжку, и как бы, ну, то есть абонемент. Читал ее дома. А сейчас, мне кажется, как можно совершенствовать библиотеку. То есть, да, в наше время, конечно, очень много вот этих электронных книг, в интернете можно все почитать. То есть было бы вот отлично как уже заметили, чтобы было такое место, куда можно прийти и как бы отдохнуть. Вот, например, дома мы мало читаем, потому что дома там домашняя работа, приготовить, кушать и все такое. А вот, например, там днем есть свободный два часа, там три часа, да, не идти куда-нибудь гулять, как-нибудь тратить время, а вот зайти в библиотеку, там посидеть на каком-нибудь диванчике, взять какую-нибудь художественную книгу тоже, да, и просто ее почитать. То есть те же два часа провести с пользой. То есть, мне кажется, вот так вот было бы очень ну, Дополнительно к всему сказано, что место, где отдохнуть, когда душа просит <laughs> что-то нового, я считаю, что вот при проведении подобных мероприятий, как сейчас, это я вообще о такой практике библиотеки узнал недавно и считаю, что это очень замечательно.